Любовь – это когда ты чувствуешь большую симпатию к этому человеку, когда ты нравишься ему, а он тебе. Когда вы смеетесь, целуетесь, ходите вместе за руку, доверяете ему самое ценное. Любовь – это гипноз. Я завидую ей Шерлоку Холмсу с его бесчувственностью. Любовь часто не замечают, а замечают ей цену лишь тогда, когда потеряют. Любовь – это когда папа до 12 часов ночи сидит со своей маленькой дочкой, что помогает ей заснуть, и знает, что через 5 часов ему уже надо вставать на работу. Это маленькая, но очень дорогая частичка любви. Любовь – это то, когда кто-то относится к тебе с особой теплотой. Любовь – это когда делишься последним с родными. Любовь – это не цветы и не подарки, не гаджеты и не кольца. Любовь – это когда это забота, которую ты не всегда принимаешь. Любовь – это когда ты беспокоишься о своем очень милом зверьке. Любовь – это когда ты говоришь, какой ты дурак, а думаешь при этом, какой ты хороший. Любовь – это тогда, когда у меня такие красивые и веселые одноклассницы.